У меня начинает сзади справа что-то поскрипывать. И все. И я в этом ни хрена не понимаю. Вот. Насчет АБС не знаю, вроде не горит пока. Черненьким покрасил, думаю, стильно, нормально. Короче, это вот так вот моя работа. Не думаю, что... Еду я как-то с работы домой в деревню. У меня начинает сзади справа что-то поскрипывать. До этого дня два, наверное, три тоже были некие звуки, но получается утром, когда трогаюсь, и вечером тоже, когда с работы трогаюсь, чуть-чуть было поскрипывание, но потом проходило. А тут еду я домой, получается где-то 25 километров примерно. Я люблю газ давать, пизда нахуй. Тупо, сука, тапок полный. Шипа, сука, мотор, блядь. Каждую передачу до отсечки, сука, пэм, вставляешь нахуй. Начались вот эти вот скрипы какие-то, вот такое непонятное что-то, короче, в заднем правом колесе. 5 лет. Это грустно или весело? Это печально. Печально, да? Ну все. Короче, колесо снял. Тут выбоина такая на суппорте, и они скрипят. Вот. Слышно, да? Тут шланг тормозной, его могу открутить, короче, а сами вот эти вот болты, вот этот и снизу на суппорте, не знаю, как откручивать, левая, правая резьба, непонятно, короче, ничего для меня вообще в новинку. И из минусов, ну, при езде он бывает скрипит. Я думаю, вообще это вот этот, и внутри там стоят колодки для ручника. Надо их менять, но у меня нет денег, ничего. И попробуем так сначала решить, что может подсмазать, разобрать, почистить. Может быть, чуть-чуть пройдет, там месяц потерпит, я думаю. Вот. Короче, снять пока не знаю как. Я попробовал, не идет. Сейчас проникающей смазкой смазал. Чуть-чуть еще попробую попозже, ну, минут через 2. Вот, если не пойдет, тогда ждем специалиста, ждем, и все. И то я в этом ни хрена не понимаю. Молоток. Там, да, там ключик у нас не влазит, поэтому его решили подточить. Это супер. Тоже не захрясь, видишь? Ручник не ставил? Нет. Все сохранилось. А? Вот нужно. Это не ручник. Значит, что, как специалист вам рассказываю, закрылся с пакетиком. Тут одна колодка ручника вылетела, и вот так делает, короче, и стерла. Не знаю, как это называется, короче, вот эту стерла полностью, ну, не полностью, немножко. Вот, значит, сейчас буду смотреть колодки на эту сторону, сразу на ту. Диск, тоже диск можно обточить, в принципе. Токаря бы найти, вот, токарей мало. А так, сняли вроде,
Вот. Насчет АБС не знаю, вроде не горит пока. Пойду искать колодки, значит, до включения. Короче, взяли заднее левое, сняли колесо, менять, короче, колодки тоже. И подшипник немного шумит, поэтому придется еще и подшипник заказывать на заднее левое. Вот, получается, его надо найти сейчас. Вот, и в ближайшие дни, я думаю, поставим. Диски отдали на проточку. Вот, нашли токаря. И получается, все у нас правая сторона собрата почти, осталось найти подшипник и все. Возможно, даже если он будет не очень дорогой, то куплю сразу левый и правый, потому что они там не разборные. Вот. Пока на этом все. А еще я тяги или не тяги, хер знает, короче, там колесо к чему крепится. Черненьким покрасил, думаю, стильно, нормально. Короче, это вот так вот мы и работаем. Не думал, что так сложно будет менять еще, оказывается. Я просто похлопаю. Вот. Так, короче, взял ступицу, вот, 3AU, что-то там такое, написано для Mitsubishi Lancer X, Outlander, ASX там. Короче, непонятно, нашел самую дешевую, на Валберсе за 4 рубля взял. Вот, хотел взять, как же там, NGK или что-то такое за 18, но жду зарплату, как бы. А до зарплаты надо ездить на чем-то. Вот, смотрите, диски, значит, расточил. Сейчас покажу. И снял кожух передний, где коробка передач и ручник, значит, чтобы ручник подрегулировать. Вот, сейчас все покажу вам. Вот, значит, диск один здесь, один уже стоит на машине, расточенный, все. Кожух снял, вот. Значит, болтик вот он у него, регулировки. И я вот не знаю, подскажите, для чего вот этот разъем и вот эти. Вот они идут. То есть тут как бы пусто. Я так понимаю, это для полного привода. Потому что машина 8-го года, по идее, располагает всей проводкой. Вот, интересно узнать, что это такое. Установка новой ступицы. Вот, значит, ступицу новую поставили, медной смазкой смазали, сейчас суппорт устанавливаем. Вот, тут новые тоже колодки, колодки ручника тоже новые. Вот, тросик почему-то так стал, непонятно, тросик ручника, но я думаю, сейчас исправим попозже. Поставим. Вот, вроде поставили, все нормально, шума даже меньше стало. Ничего не скрипит, не трещит. Блин, шикарно вроде бы пока что ведет этот себя ступичный подшипник. Теперь можно вырубать музыку, как говорил академик. Я запаркую Lexus прямо на поле.